Капитальный ремонт эти стены за свою полувековую историю видят впервые. Еще в конце мая на переменах по длинным коридорам трехэтажного здания бегали дети и звенели звонки на уроки. Но учиться тут оставалось недолго. Строители зашли на площадку уже 31 мая. Старался учиться в этой школе, но сейчас мне довольно жалко уходить от нее. Я бы хотел вернуться в новую обновленную школу, учиться и получать нужные знания. За новыми знаниями ученикам теперь придется ходить во вторую гимназию, 23-ю и 43-ю школу. Но неудобства временные и есть ради чего потерпеть, говорит директор. Кроме новой крыши, отопления и косметического ремонта, здесь укомплектуют классы по самым современным технологиям. Тем более ремонт обещают завершить раньше положенного срока, в ноябре 2018-го, а по проекту только в феврале 2019-го. Мы надеемся, что мы будем оснащены и полностью в соответствии с требованиями. Новые предметы, кружки мы ничего пока такого не планировали, но у нас, вы видите, микрорайон очень сильно разрастается, поэтому мы ждем серьезного увеличения количества детей. Сейчас сразу несколько строительных бригад одновременно меняют кровлю, заливают пол и готовят стены под шпаклевку. Впереди замена технических коммуникаций, окон и электропроводки. Последняя, кстати, занимает особое внимание в учебном процессе. Доски сегодня интерактивные, да и оборудование в современной школе в разы больше, чем в советское время. А потому важно, чтобы в классе было как минимум несколько розеток и в максимальной доступности для учителя. А где и как это сделать, советует директор. Мне бы желательно, чтобы, допустим, здесь был стол учителя, да, вот здесь и будет. А здесь будет демонстрационный стол. Да, правильно. Комплексный ремонт 15-й школы обошелся в 166 миллионов рублей. Он включает в себя не только отделку инженерной работы, но и установку систем видеонаблюдения и «Умная школа», которая позволит управлять звонками, пожарной сигнализацией, турникетами и даже часами. Ну и, конечно, здание будет реконструировано с учетом новых стандартов энергоэффективности, которые включают в себя и автоматизацию отопительной системы. Сейчас это помещение мало похоже на учебный класс. После ремонта здесь появится настоящая мастерская для мальчиков. В кабинете технологии появятся токарный, столярный и слесарный станки, которых раньше в этой школе никогда не было. После того, когда все инженерные коммуникации будут заменены, все будут проложены, мы приступим уже к внешнему благоустройству. И в рамках внешнего благоустройства будет предусмотрена и установка малых архитектурных форм, то есть там, где дети будут заниматься физкультурой, то есть будет оборудованы, естественно, спортивные площадки. Кроме 15-й школы, в этом году свой облик изменят и другие учебные заведения. Капремонт фасадов ждет вторую общеобразовательную, детскую школу искусств номер 1 и музыкальную под номером 2. В планах отремонтировать крышу 22-й школы в Светлом и спортивную площадку 4-й, что на Лебедева. Цена вопроса реконструкции всех объектов – более 180 миллионов рублей.